довольно много всяких материалов о Кадырове, о его семье, которые выходят в последнее время, которые строятся, практически все они строятся на источниках. Некоторые из публикаций противоречат друг другу. А бывало ли такое, что к вам обращались представители чеченской власти для того, чтобы вы там могли рассказать какую-то информацию? У меня бывали случаи, когда они сливали информацию, но, разумеется, такой слив информации никогда не происходит от конкретно этого лица, то есть такого не бывает. Я, значит, министр культуры или министр сельского хозяйства, и я бы хотел тебе сообщить. То есть, конечно, так они это не делают. Но бывало понятно, что это именно слив какой-то информации, и это может быть связано либо с какими-то конкретными целями этого чиновника, либо это может быть связано с его обидами, с желанием отомстить. Но чаще всего информацию сливают не люди какого-то такого высокого ранга в этой системе. Информацию сливают рядовые сотрудники силовых структур или же каких-то министерств, ведомств, которые сталкиваются с несправедливостью в этой системе. А ведь там ведь нет такого, что... То есть эта система не может существовать таким образом, чтобы она была справедливой ко всем своим сторонникам, своим работникам, там, сотрудникам этих силовых структур, а ко всем и другим людям была несправедлива. Она по-любому бывает несправедливой и к своим же сотрудникам. То есть где-то там на верхах люди получают очень хорошую, воруют, точнее, очень большие суммы, а те, кто находится ниже, они, естественно, сталкиваются и с поборами, и с увольнениями, и их же родственников похищают, пытают. То есть они в любом случае с этой системой соприкасаются и эту несправедливость на себе ощущают. И вот такие люди, немало случаев, когда они либо сливали информацию, либо они даже делали какие-то попытки уехать, убежать. У кого-то это получалось, как, например, у Гизмахмаева Сулеймана. Это тот, про кого был большой материал в «Новой газете», и это тот человек, кто рассказал о казни 27 задержанных на территории спецполка имени Кадырова. Это, например, Ясин Халидов, который, к сожалению, ему не удалось уехать, но он очень полезную информацию успел передать о том, как работает ЦП МВД по Чеченской Республике, как они вербуют, как они сами создают так называемых террористов, затем успешно их ликвидируют. В общем, подобные попытки людей выйти из системы, при этом изобличив эту систему, они, к счастью, тоже бывают. А говорить возможно, какие-то сливы информации – это вообще очень частое явление. Ну и между тем хочу перейти к другой истории. Ходят слухи, что один из сыновей Кадырова сбежал в Бразилию. Это вы рассказывали в своем недавнем видео. Кстати, друзья, подписывайтесь на канал Тумсо, у нас ссылка будет в описании. Речь про Эли Кадырове. Он средний сын Рамзана, и по некоторым, скажем так, наблюдениям можно сказать, что, может быть, даже любимый сын Рамзана, но это, наверное, вы уже эту мысль сейчас раскроете. Какие известны об этом детали, насколько этой информации можно доверять? Я думаю, здесь нужно начать нам с такого дисклеймера, что это только слухи. Мы не можем это никак, пока еще не получилось это никак подтвердить. То есть это вот прям вот уровень слухов. Но эти слухи, они очень сильно подпитываются тем, что этот отпрыск Кадырова, он пропал. Его нет уже достаточно длительное время. Он отсутствует не только в каких-то репортажах Кадырова, где он со своими сыновьями. Он там всегда только с двумя сыновьями. То есть Эли теперь с ним нет. Но он также и все свои социальные сети, Инстаграм и прочие места, где он мог появляться. Он мог раньше, например, с различными спортсменами чеченского происхождения появляться, там, с тем же Чимаевым. Он посещал какие-то турниры UFC. То есть мы его где-то видели, он мелькал.
И вот теперь он пропал, и, значит, тут появляются слухи. Слухи эти появляются тоже в виде сливов якобы от людей из окружения, из той системы, что он взбунтовался. Значит, парень взбунтовался и из Дубая бежал, и сейчас якобы по состоянию на 3 дня назад он якобы находился в Бразилии, но конечной его целью являются Соединенные Штаты Америки, и что якобы его сопровождает какая-то дама, гражданка Соединенных Штатов Америки. В общем, все это пока только слухи. Подтвердить это мы не можем, опровергнуть тоже, разве что сам Эли Кадыров. Но я хочу сказать, вы сказали, что он любимый сын Кадырова, это скорее его в кавычках надо, это слово «любимый», надо взять его в кавычки, потому что он, наоборот, такой, он создавал впечатление такого гадкого утенка в этой семье. Было такое ощущение, что Кадыров всячески поощряет старшего, который Ахмат, который сейчас министр спорта в республике, дает ему должность, он постоянно, то есть до того, как стать министром, будучи еще несовершеннолетним, он уже был помощником Кадырова, и, значит, он ездил по каким-то объектам, и взрослые дяди отчитывались перед ним, объясняли ему, значит, как проходят работы, а он, будучи 16-летним подростком, давал им указания, как нужно работать. Как, например, он поехал с ревизией на завод минеральных вод в Сельноводске и объяснял директору этого завода, как нужно делать минеральную воду, чтобы, значит, этот бизнес был успешным. То есть вот здесь мы видим явное продвижение этого сына, и в результате он сейчас министр, то есть занимает министерскую должность. Также мы видим, что младшего из этой тройки, Адама Кадырова, он вообще любимчик по ощущениям, потому что он с самого раннего возраста постоянно находится с Кадыровым, его все окружение Кадырова, какое-то пристальное внимание именно к этому сыну Кадырова. Его тоже еще в подростковом возрасте делают сначала руководителем службы безопасности, он постоянно сопровождает Кадырова в поездках. И сейчас он занимает позицию руководителя, секретаря Совета Безопасности республиканского. Как его сейчас в шутку начали называть, таким кадыровским Патрушевым. В общем, здесь мы видим явное такое продвижение. А вот этот средний сын Эли, тут, наоборот, совершенно другая картина. Его никогда не двигали ни по какой политической карьере. Он с самого начала где-то в спорте что-то пытался делать, выступал. Какие-то, значит, поединки у него были по смешанным единоборствам. Потом он увлекся дрифтингом, то есть на различных дорогих и быстрых машинах. Его можно было увидеть на автодроме в Грозном, как он дрифтит. И это, как правило, у него где-то в социальных сетях это все опубликовалось. То есть не было внимания к нему ни со стороны окружения Кадырова, ни со стороны местной пропаганды. Нам не рассказывали по местному телевидению, что сегодня съел Эли Кадыров, значит, куда он поехал, какое у него настроение. Мы об этом знали только из соцсетей самого Эли. Поэтому вполне возможно, что в этой семье, может быть, его как-то даже дискриминировали, и парень обиделся. В общем, мы не знаем. Может быть, все это окажется в конечном итоге неправдой, и Эли запишет нам видео из резиденции Кадырова, а может быть, наоборот, мы увидим видео из Лос-Анджелеса где-нибудь на фоне надписи «Голливуд». Он будет рассказывать о том, что он уехал, потому что не хочет быть причастным ко всем этим преступлениям и знать не хочет больше ничего о своей семье. В общем, мы ждем какой-то развязки этой истории. Но между тем, я видел, вы также делились коротким роликом про Ахмата Кадырова. Он тоже сын Рамзана, который еще и министр Чечни по физкультуре и спорту. И там он на видео с большим трудом зачитывает текст на русском языке. И у меня такой вопрос возник, даже, наверное, не столько с какой-то претензией, сколько из любопытства. А почему у самого Рамзана и у его сыновей, прежде всего, такие проблемы с русским языком? Это нечто, может быть, принципиальное или просто они плохо его учат?
У них проблема не столько и не только с русским языком. У них проблема, в принципе, с дикцией. Мгм. И если, если допустим, этот же Эли, ну, я, правда, не знаю, как он владеет русским языком, у меня не было возможности ознакомиться. То есть он из-за того, что его практически никогда мы не видели зачитывающим или говорящим, поэтому мы, в принципе, не знаем. Но вот с этими двумя отпрысками Кадырова, тут, по всей видимости, гены Кадырова передались. Вот этот первый Ахмат, который сейчас министр спорта, у него, по-моему, есть даже какие-то проблемы с развитием. А у младшего тут просто, видимо, не повезло с генетикой. И если бы вы владели бы чеченским языком, то вы бы могли оценить, как они говорят на чеченском. То есть тут дела не обстоят лучше. Если русский язык они не знают и говорят на нем плохо, то чеченский они вроде бы как знают, но они на нем говорят также плохо. Это всегда очень плохо сформулированные мысли. Это помимо того, что они плохо сформулированы, сами слова как-то выговорены очень плохо. Его очень сложно понять. И Кадырова, и двух этих его сыновей. То есть у них, возможно, проблема с речью, с дикцией. Может быть, им нужно работать с логопедами. Может быть, тут нужна работа, ну, в конкретном случае с этим Ахматом, я думаю, там даже какие-то, может быть, э, более узконаправленные специалисты нужны, медицинские. В общем, здесь есть очень серьезная проблема с развитием этих людей. Кадыров находится на должности очень давно. За это время, при тех возможностях, которые есть у него, у его детей, они могли бы, если бы у них была вот эта склонность к развиваться, учиться, была бы какая-то обучаемость, то они могли бы стать очень серьезными такими специалистами в любом направлении, могли бы стать вполне образованными, грамотными людьми. Но ощущение такое, что они, наоборот, с каждым годом деградируют. Я очень сильно удивился, когда посмотрел видео Рамзана Кадырова 2008 года, когда у него произошел конфликт с Ямадаевыми, и Рамзан Кадыров он тогда только вступил в должность президента, она еще тогда так называлась, он еще был не главой республики, а президентом. И это период, когда он еще носил костюмы с галстуками. И вот я удивился, что тогда он говорит, а он тогда еще говорит на русском языке, собрав этих своих силовиков, он всю свою речь он говорит на русском языке, и он говорит гораздо лучше, быстрее, бодрее, и во всех отношениях лучше. Конечно, но это все тот же Кадыров, то есть это нельзя сказать, что это прям хорошая речь, но она гораздо лучше, чем то, что сейчас делает Кадыров. То есть он со временем, 15 лет после этого, 17 лет прошло, за эти 17 лет он только деградировал. Его речь не стала лучше, его русский язык не стал лучше. И, по всей видимости, ну, дети берут, видимо, пример со своего отца, и поэтому тоже с каждым годом только деградирует. Хорошо, если посмотреть не по этой линии, а по женской линии, из материала «Новой газеты Европы» следует, что Айшат Кадырова даже вроде как боролась с коррупцией, делала это не для галочки, а относительно эффективно. Вот тут любопытна ваша оценка. Можно ли сказать, что Айшат, в отличие от сыновей, ну, скажем, более эффективна как управленец? Я скажу точно, что дочки Кадырова в любом случае грамотнее сыновей и самого Кадырова, лучше говорят, речь более хорошо поставлена, лучше владеют русским языком. Поэтому в этом плане, видимо, детям повезло. Возможно, какая-то другая генетика там преобладала над отцовской. Что касается ее борьбы с коррупцией, ну тут я, конечно, не доверяю этой информации, потому что насколько я знаю, после того, как она официально ушла, вот Айшат, я имею в виду, другие как-то по-тихому ушли со своих должностей, а Айшат сделала это громко.
она опубликовала видео, в котором сказала, что все, мол, я оставляю политическую деятельность, теперь я буду заниматься вот только бизнесом, значит, модный дом Фердаус. Буду вот более плотно им заниматься. И после этого в Грозном есть такой торговый центр, молл, называется Гранд Парк. И весь третий этаж этого Гранд Парка, говорят, очень быстро сказали освободить, потому что теперь там Айшат Кадырова будет что-то, значит, свое то ли запускать, то ли там магазины у нее будут. В общем, факт, что если это такая борьба с коррупцией, то видимо, я плохо понимаю, что такое борьба с коррупцией. На самом деле нет, конечно же, здесь... Ну, как она может бороться с коррупцией, если руководителем всей этой коррупции республики является ее отец? Это ей нужно тогда бороться со своим отцом. То есть, может быть, там для галочки были сделаны какие-то шаги в каком-то низшем эшелоне. Может быть, наказали какого-нибудь врача, например, показательно. Но в целом в республике с коррупцией вообще речи о борьбе с коррупцией в республике быть не может, потому что там все завязано на этой коррупции. Вся эта система построена на коррупции. С самых низших вот этих эшелонов на самый верх. Это целая цепь, которую никак разрушить нельзя, не разрушив саму систему. То есть невозможно бороться с коррупцией, не разрушив саму эту систему. Поэтому это, конечно, эта информация, я ей не доверяю. А что касается детей Кадырова, вне зависимости от того, это пацаны или это девочки, они все, они все любят заниматься поборами и различным притеснением людей. То есть про всех этих детей, и про девочек, и про мальчиков, есть очень много историй о том, как они у кого-то что-то отжали, как им где-то что-то понравилось, и, значит, пришли люди и сказали, что это нужно теперь освободить, давали время на это освобождение. Поэтому в этом плане среди этих детей нет какой-то отдельной личности, которая была бы известна в республике, любима людьми и была бы известна тем, что она вот такая белая и пушистая. Они все в этом плане одинаковые, они все кровопийцы. Тогда финальный вопрос вам задам обобщающий. По вашему мнению, насколько власть Кадырова сопоставима с властью Путина в плане того, как она устроена, насколько она завязана на конкретной личности? Модель, выстроенная в республике, эта модель выстроена не Кадыровым, эта модель выстроена Кремлем, Путиным. Угу. И она, может быть, она является таким каким-то карикатурным воплощением того, что сделано в России. Но если вы немножко отмотаете назад, то вы увидите, что то, что было... То, как они делали какие-то шаги в республике, они их как будто бы проверяли на нас, потом это неизбежно приходило и во всю Россию, то есть и в регионы России, и в целом внедрялось по всей стране. Как, например, вот те самые извинения. Если поначалу это было каким-то мемом, и над этим шутили и удивлялись, что это там происходит в Чечне, то сегодня извинения – это ведь вполне такая российская действительность. Я имею в виду извинения за проступки в глазах российской власти. Какой-нибудь стендап-комик может пошутить, так как не понравится российской власти. Его точно так же, как вот лет 10 назад начинали только в Чечне, тогда это было, а сейчас это делается по всей России. Поэтому модель, она придумана в Кремле, она содержится, то есть ее какие-то корректировки этой модели, это все делают не на республиканском уровне, это не Кадыров думает, чтобы здесь изменить, как подкорректировать. Это все делается на уровне Кремля. Поэтому, да, это абсолютно идентичные модели. Это даже правильнее будет сказать, что это одна модель. Это просто продолжение того, что выстроено в Кремле. Просто здесь как-то раньше они начали, допустим, культ личности.
который сегодня уже на уровне всероссийском навязывается. Последний фильм про Путина – это ведь типичное формирование вот этого культа личности. Я имею в виду, вот на днях вышел фильм про Мгм. Путина. Но в Чечне-то это начали делать еще в нулевых, когда убили Ахмата Кадырова, и личность этого Ахмата начали культивировать. Какие-то высказывания Цицерона, какого-нибудь я не знаю, китайского мудреца могли написать где-нибудь на здании и подписать, что это слова Ахмата Кадырова. У нас много таких слов. И даже была такая шутка, оказывается, все известные высказывания китайских мудрецов сказал Ахмат Кадыров. То есть вот это вот культивирование, оно у нас началось гораздо раньше, но сейчас это пришло и во всю Россию. Поэтому это все, конечно же, одна модель, и придумали ее не в Чечне, и не Кадыров ее придумал. Ее придумали в Кремле, и это детище Путина.